И всем большой привет, с вами я, Вика, и сегодня мы будем делать ремонт в этом трехэтажном доме. Но для начала этого ролика, пожалуйста, подпишитесь на канал, поставьте лайки. Ничего не сложно, но мне очень приятно. Ну, мы начинаем. Всем приятного просмотра. Так, здесь у нас будет площадка для нашей любимой доченьки. Так, это будут кольца вот здесь. Так. И будут здесь еще золотые скейты. И можно будет сыграть здесь баскетбол. Ребята, я просто люблю баскетбол и люблю футбол. Я вот это все, ребят, люблю. Это золотые скейты, они будут вот здесь. Мячики. Вот здесь. Скейты вот здесь. Так, здесь у нас будет кухня. Я не стала некоторые вещи убирать. Здесь у нас будет стол. Только... Для нелюбимой дочери. У нелюбимой дочери будет... У нас здесь будет два, ребят, стола. Один детский, другой не детский. Здесь будут родители. Ну, чтобы она не замерзла вот это. Так, и вот здесь будут сидеть еще одна дочь. Так, с кухней сделано. Давайте здесь обои, ребят, поклеим. Мне так кажется, что здесь нужны какие-нибудь обои, такие в прихожую. Я не знаю, какие. Давайте вот такие. Так, здесь мне нравятся вот эти вот обои, да, ребят. Такие сюда вот, ребят, обои. Так, а пол какой? Мне нужно чисто вот во белый как раз. Так, сюда какой-нибудь вот этот. Сюда вот этот, да. Так, а вот там нам надо повесить такой шкаф, куда мы будем ложить с вами одежду. Так, будет один шкаф и еще полки, такие, где можно вешать, потому что, ребят, нам надо сюда поставить вот такие полки, потому что у них очень много одежды. Так, теперь мне надо какие-нибудь растения сюда поставить. Вот, давайте вот эту пальму, она очень красивая. Вау, какие же здесь все красиво у нас здесь. Так, давайте, ребят, теперь свет какой-нибудь посмотрим с вами красивый, чтобы он прям подходил сюда. Вот эти лампочки мы сюда вот на кухню. Вау, еще вот эту гирлянду. Не, гирлянду уберем. Ее надо убрать. Все убрали. Так. На первом этаже ремонт сделан. Едем на второй, ребят, с вами этаж. Ребят, ну вы, конечно, подписывайтесь на меня, потому что я хочу себе набить. Не знаю сколько. Я хочу себе набить подписчиков. Потому что мне нравятся мои подписчики. Я вас очень сильно люблю. Кто на меня подписан? Кто не подписан, я на вас не буду лайкаться. Кто на меня подписан, я буду смотреть все ваши
видео новые. Так, давайте вот эти две комнаты, их надо... Стоп. Забыл, у меня здесь же вещи. Их надо собрать в сумке. И вот так, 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 так. Так, вот это не надо. Вот это. Вот эту ручку. Да уйди, пожалуйста. Смотри на... Так, сюда. Игрушки, конфеты. Пакет не надо. Сюда. Так, расстегиваем и даем нашим персонажикам. Теперь начинаем заново ремонт. Ванну мы не будем с вами, ребят, менять. Так. Давайте, ребят, начнем с детской комнаты. Так, это у нас будет, ребят, детская комната. Сюда мы поклеим какие-нибудь, ребят, с вами интересные, какие-нибудь крутые, конечно, обои. Давайте вот сюда с гусиками. Так, давайте, ребят, это будет комната старшая, это будет комната младшей. Так, в старшую мы поклеим вот эти вот какие-нибудь, ребята, обои, какие-нибудь такие. Давайте эти сюда, эти вот сюда. Ребят, в ее комнату либо такие, либо такие. О, вот, да, вот такие вот. Так, вот этот пол сюда. Так, теперь начинаем делать. Это будет комната младшей, поэтому мы ей поставим какую-нибудь кроватку. Давайте, ребят, вот эту ей кроватку. Надеюсь, что она не будет обижаться. Так, и шкаф. Вот этот. И какие-нибудь еще вот эти полочки. Полочки вот так. Так. И она будет спать вот здесь, вот посередине. Чтобы она все свои вещи выложила. Так, вот это вот сюда. Это будет уже комната старшей. Поэтому у нее много-много будет вещей. И ей надо будет их куда-то складывать. Вот давайте два вот таких вот шкафа. Надеюсь, ей хватит. И давайте еще ей какую-нибудь кроватку. Давайте ей вот эту кроватку. И давайте ей какие-нибудь полочки. Какую-нибудь вот эту полочку вот сюда. Так, и коврик какой-нибудь вот сюда. Это. Этот коврик. Не. Давайте вот этот с вами коврик, окей. Так, это будет уже комната родителей. Она будет очень-очень серьезная. Ну, будут у него вот такие вот обои. Кровать. У них будет вот такая. Так, и у них будет у каждого по шкафу. Ребят, извиняюсь, но это самый мой любимый шкаф. Поэтому я его везде ставлю. Так, давайте вот это вот сюда.
и эту картину ставь. Да все, нахрен, хватит. Едем на 3-й, ребят, с вами этаж. Так, здесь мы тоже ничего не будем менять. Просто вам хочу показать, ребят, как вот здесь будет, ребят, все выглядеть. Давайте в следующей серии я буду уже показывать, как я буду создавать персонажей. Ну а всем пока-пока, ребят!